Если вы часто болеете простудными заболеваниями, у вас слабый иммунитет, у вас часто головные боли, кашель не проходит, ангина, ОРВИ, ОРЗ, пропейте вот такой иммунобокс. Его можно подросткам, также можно для профилактики. Если уже простыли, обязательно поможет вам иммунобокс. В составе растительные экстракты трав, как сибирские, алтайские травы. Никакой химии нет. Здесь коробочки 30 саше, принимать нужно по одной саше в день. Для заказа переходите по ссылочке в шапке профиля.